Эта девочка годами подкармливала ворон, и вы не поверите, что сделали птицы. Сейчас расскажу, подпишись и поставь лайк. Однажды девочка увидела ворон у себя во дворе, и поэтому она решила их прокормить. И с того дня девочка каждый день кормила птиц. В один день девочка насыпала арахис в кормушку и внезапно обнаружила какой-то предмет в кормушке. Она нашла какие-то сережки, часы и драгоценности, и деньги, много денег. Таким способом вороны решили отблагодарить девочку, и каждый день они приносят ей драгоценности и деньги.